С первой же дрелью проходит мой сон, сплошь Хиросима сны мои. Прыгают блюдца на 8 персон с бешеной силой. Пляшет стена, как трухлявый забор. Как же так вышло с тех самых пор? И до сих самых пор ты не звонишь мне, не поднимаешь гудки от меня. Сплошь Хиросима, наша любовь, бережешь от меня сына и сына. Дрель то зачахнет, то вновь тут как тут в череп вонзится. В зеркале пыльные блики плывут, в памяти лица. Что там стряслось у тебя на войне? Помнишь, сильный, чтоб на курорте вот так, при жене, чокнутый синий. Рыбка-бананка на сладкий кусок ловится, Симми. Дрель ты наставил на правый висок, помнишь, Симми? Солнце не кончилось, Симми, смотри, катится мимо. Сплошь Хиросима вокруг, и внутри сплошь Хиросима.